अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون इस आयत का तर्जुमा ये है कि वो लोग जो अपने अमवाल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, फिर जो खर्च करते हैं उसका एहसान जताते हुए Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: те, которые расходуют имущество свои на пути Аллаха, потом не сопровождают того, что они израсходовали, ни упреком, ни обидой, для них награда их у владыки их, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Сура Аль-Бакара, аят 263. Такого глубокого понимания темы этого аята, какое имеют последователи Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалям, сегодня в мире не имеет никто. Эти люди совершают финансовые пожертвования с большой искренностью и с большим желанием. Если их желание совершить финансовое пожертвование по какой-то причине остается неудовлетворенным, то они проявляют беспокойство в этой связи. Такие чувства испытывали и первые мусульмане Ахмади, испытывают их и нынешние мусульмане Ахмади. Только вчера одна арабская семья пришла на встречу со мной. И муж, и жена, образованные люди, и они оба закончили магистратуру, и дети их тоже, машаллах, имеют благородный характер и тянутся к вере. Несмотря на то, что они совсем еще молоды и являются совсем еще новыми мусульманами Ахмади, но они имеют хорошие отношения с общиной и проявляют беспокойство относительно нее.
उस वजह से इनके पास जॉब भी कोई नहीं है। Один из детей, которому еще только 12-13 лет, очень серьезен в делах религии. Его семья принесла обет верности несколько месяцев назад в связи с финансово-экономическим кризисом, который происходит в мире. Эта семья не имеет работы. Второй юноша только что завершил свою учебу, но тоже не имеет работы. То есть эта семья живет очень трудно и берет в долг у своих родственников. Мать этой семьи с большой болью сказала мне: «Мое сердце испытывает боль от того, что из-за отсутствия работы мы не можем совершать финансовые пожертвования». Я, говорит Хузур, объяснил ей, что достаточно того, что вы жертвуете в соответствии со своим финансовым положением. Однако она неоднократно повторила, что она не может отставать от других мусульман Ахмади ни в одном из пожертвований. То есть, несмотря на то, что она только несколько месяцев назад дала обет верности, она неоднократно выражала свое беспокойство относительно того, что она обязана совершать финансовые пожертвования и не может отставать от других в этом. Вот такие изменения происходят в характерах последователей Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, после принесения ими обета верности. И совершив финансовые пожертвования, у них и мысли не возникает о том, чтобы напоминать о них кому-либо. Они испытывают чувство, что они не достигли того уровня пожертвований, которого они хотят достичь. Затем, когда некоторые люди иногда наказываются тем, что у них не принимаются финансовые пожертвования, они с большим беспокойством пишут: «Прежде всего мы просим у вас прощения и постараемся исправить ту ошибку, за которую мы были наказаны, и мы постараемся исправить и себя тоже. Но если мы заслуживаем какого-то наказания, то ради Бога не лишайте нас возможности платить взносы, потому что это является нашей жизнью». Посмотрите, какую удивительную общину создал Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, находящую удивительное успокоение и радость в совершении финансовых пожертвований. А при остановлении приема от них финансовых пожертвований вызывает у них сердечную боль. Поэтому сегодня на земле нет никакой другой общины, которая имеет такое большое желание совершать финансовые пожертвования. Противники Ахмадиятов в своих речах выражают притязание на то, что они совершают большие пожертвования, но когда они обращаются друг к другу, они говорят: «Посмотрите, как много жертвуют Кадиани и Мирзаи на свои цели. А вы не обращаете внимания на необходимость совершения пожертвований на строительство мечети или на какое-то другое дело». Такие слова произносят не ахмадийские богословы и муллы, и те или иные организации не только в Пакистане, но и в Индии, и в мусульманских странах Африки. А когда они совершают пожертвования, то они хвалятся: «Мы дали столько-то денег на строительство мечети или на благотворительные цели». А между теми организациями, которые получают финансовые пожертвования, иногда происходит ругань в связи с тем, что жертвователи обвиняют их в том, что они пожертвовали такую-то сумму, но она была израсходована не по назначению, и они требуют отчета о ее расходовании. Но милостью Всевышнего Аллаха является то, что Он вложил такое благословение в деньги ахмадийской общины, которого не видно в других общинах.
मुझसे पूछा कि इस प्रोजेक्ट के लिए हुकूमत Несколько дней назад, говорит Хузур, когда я открывал Ахмадийский университет в Германии, ने कहा один мусульманин, сотрудник одной пакистанской газеты, спросил у меня, बात के चंदों से अल्लाह ताला के फजल से होते получили ли вы какую-то помощь на строительство этого здания от правительства или еще откуда-то? Я ответил ему, हैं। पर हुआ है говорит Хузур, по милости Всевышнего Аллаха, все наши дела совершаются благодаря финансовым пожертвованиям членов нашей общины. इस इमारत के लिए तो इससे बहुत ज्यादा खर्च И это здание также построено на пожертвования членов общины. जमाती पैसे में Но если какая-то государственная और थोड़े или какая-то другая организация построила бы такое большое здание, то она потратила бы на это намного больше денег, чем израсходовали мы. देते हैं Всевышний Аллах вложил свое благословение в деньги общины, и благодаря этому многие наши дела совершаются посредством небольших расходов. इशारा कर दूं ये बता दूं Чем более искренние намерения членов общины при совершении пожертвований, тем больше благословения Всевышний Аллах вкладывает в них. Здесь, говорит Хузур, я хочу также обратить ваше внимание на то, что хотя члены общины, совершая пожертвования, не спрашивают, как они расходуются, и не напоминают о своих пожертвованиях, खर्च बढ़ा но люди, करना चाहिए ответственные за расходование пожертвований, должны быть очень осторожны, दुआओं के तो फैल ही हम и ये они должны расходовать их крайне осмотрительно. और इंशाअल्लाह ताला ये कशाइश Благодаря мольбам Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, लेकिन мы видим облегчение в отношении финансов. कि इस И, иншаллах, रखना चाहिए мы будем и в будущем видеть примеры благословения Всевышнего Аллаха, примеры благословения Всевышним Аллахом наших денег. Однако мы должны помнить о беспокойстве Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, который говорил, что он не волнуется о том, откуда и как появятся деньги, एक तरीक़ेकार है но беспокоится о том, что сердца тех людей, которые отвечают за расходование пожертвований, не погрузились в мирское и испытывали боль относительно общинных денег. По милости Всевышнего Аллаха есть один способ правильного расходования этих денег. देते रहना चाहिए Он состоит в том, जमात बढ़ती чтобы контролировать этот процесс различными организациями. Однако те люди, которые расходуют деньги общины, вместе с тем, что они должны испытывать боль за деньги общины, должны также просить прощения, जरिए जमात में просить помощи у Всевышнего Аллаха, совершая покаяние и спрашивая у Него прощения. लेकिन हमें Когда община растет и увеличивается, रहने финансовые पार और दुआ की तरफ пожертвования, растет община и увеличивается финансовые пожертвования, то противники общины начинают проявлять большую активность, и посредством лицемеров они стараются нанести общине ущерб. तक हम देखते रहेंगे И хотя они не достигают своих целей, но тем не менее мы должны больше внимания уделять мольбам и спрашиванию прощения у Всевышнего Аллаха и проявлять осторожность. Проявление милости Всевышнего Аллаха к общине, Его помощь и поддержка, которую Он оказывает общине, будет продолжаться до тех пор, пока мы будем стараться हमेशा खुद ही все больше и больше укреплять свою связь со Всевышним Аллахом. Я, говорит Хузур, никогда не беспокоился о том, как будет сделано то или иное дело. Всевышний Аллах сам устраивает то, что планируется нами. हैरतअंगेज मजमून है То, как Всевышний Аллах внушает в сердца мусульман Ахмадии необходимость совершать пожертвования, и как они их совершают, все больше и больше становится одной из самых удивительных тем. तो अहमदी अपना पेट Когда наступает время совершать финансовые пожертвования ради Всевышнего Аллаха, गवारा नहीं करते мусульманин Ахмади इनकार ради того, чтобы совершить пожертвование, сокращает свои потребности. Он готов даже к тому, чтобы оставаться голодным, но он не готов отказаться от уплаты взносов или их уменьшения. करते हैं और फिर Одним из знамений общин пророков является то, что они готовы к совершению любого вида пожертвования, не считая это чем-то особенным. जैसा कि मैंने Более того, они считают милостью Всевышнего Аллаха то, что им дается право совершать финансовые пожертвования ради Всевышнего Аллаха. को वापस लेने की दरख्वास्त करते हैं Как я уже сказал, говорит Хузур, когда некоторым людям отказывают в том, чтобы
принимать у них финансовые пожертвования, они просят отменить это наказание. जो जमाती निज़ाम को И говорят, что если им снова будет разрешено совершать пожертвования, то это будет милостью общины к ним. वो माली कुर्बानी में И новообращенные члены общины, которые уже поняли систему общины и получили хорошее воспитание, стараются опередить других в совершении финансовых пожертвований. टारगेट मुकर्रर किए होते हैं, उनमें अगर कहीं कमी हो जाए तो बाज़ लोग Иногда, если где-то в собранной сумме необязательных взносов हम कमी पूरी कर возникает недостаток, उनके अंदर से आवाज़ то некоторые богатые люди говорят, कोई что они ликвидируют этот недостаток. उनको जोर नहीं दिया जा रहा होता, बल्कि एक अंदर की आवाज़ होती है। Этих людей никто к этому не принуждает. ये सब क्यों Это है желание возникает у них самих. कि उन्हें अल्लाह ताला Почему это की происходит? आवाज़ आ रही होती है कि वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। Потому что они слышат глаз Всевышнего Аллаха, и не будет страха над ними, и не будут они опечалены, पर ईमान и они убежденно веруют в будущую жизнь. И, जिसके लिए проявляя беспокойство относительно нее, बस जब они के ऐसे अमल होते हैं совершают пожертвования. अल्लाह ताला की तरफ से जन्नत की बिशारतें मिल रही होती हैं। वो अपना शानदार मुस्तकबिल बना रहे होते हैं। И когда они делают это, इस दुनिया से रुखसत होने के बाद है, от लेकिन Всевышнего Аллаха им даются радостные вести о рае. कि मुस्तकबिल की बात नहीं करता, बल्कि इस दुनिया में भी उधार नहीं रखता। И таким образом они делают свое будущее, बड़े-बड़े которое ожидает их после того, как они покидают этот мир, सी है прекрасным. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ Но Всевышний Аллах не только говорит о будущей жизни после смерти, Он дарует большие награды и в этом мире тоже. В одном из хадисов Кудси святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О сын Адама, расходуй, и я дарую тебе». Дары Всевышнего Аллаха даруются всем, но тому, кто расходует ради его религии, даруется неисчислимо много. Всевышний Аллах ни перед кем не остается в долгу. Единственным условием принятия пожертвований является совершение их с добрым намерением и ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. और अमीरों में भी अहमदियों के दिल में अल्लाह ताला ने Сейчас, खास जज्बा говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф, обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, аядахаллаху тааля бинасрихил азиз, नवाज़ता भी है अल्लाह ताला। я представлю вашему вниманию некоторые события, из которых можно понять, что Всевышний Аллах создал в мусульманах Ахмади, живущих в самых разных частях мира, в разных странах, в сердцах и бедных, и богатых мусульман Ахмади, नहीं चलता। особое чувство и потребность совершать пожертвования. नाइजर И затем, после совершения ими пожертвований, Всевышний Аллах дарует им от себя, чтобы увеличить каждого человека, совершающего пожертвования в вере и убежденности. Послушайте о жертвенности новой общины из далекой африканской страны Нигер. था कि अफ्रीका के मुबल्लिगीन को मुखातिब करके Из этого рассказа мы узнаем не только об их жертвенности, но и о их связи с Ахмадийским халифатом. काफ़ी गुंजाइश है इसमें इजाफा करें। Миссионер этой общины пишет: на собрании миссионеров Хузур сказал миссионерам, работающим в африканских странах, что в этих странах есть возможность увеличить количество участников в совершении пожертвований. कोई ये पैगाम दिया कि खलीफा वक्त ने ये कहा है Когда я вернулся в Африку, я передал пожелания Хузура общине района Барникони, अपनी कुर्बानी को बढ़ाया। и они сразу ответили: «Лаббайк, слушаем и повинуемся», शामिल नहीं थे वो и увеличили свои пожертвования. फौरन असर हुआ। तो कहते हैं चुनाचे Я им также сказал, что тем, кто раньше не участвовал в пожертвованиях, нужно принять в них участие, и они сразу согласились с этим. आपकी आवाज़ पर लबैक कहते हुए जहाँ गुज़श्ता साल वहाँ Он пишет: отвечая на ваш призыв, они сразу собрали 16 мешков зерна в качестве пожертвований. जिन्स की सूरत में देते हैं जहाँ Хузур поясняет, поскольку большинство членов общины этого района живут в деревне, छोटी सी и у них бывает мало наличных денег, 150 की आबादी होगी वहाँ 52 то вместо денег они жертвуют зерно. के अलावा नकद भी रकम जो था चंदा Другая маленькая община деревни этого района, в которой живут около 150 человек, पेश किया। пожертвовали 52 мешка зерна.
а те, у кого есть деньги, жертвуют деньги. И они в 2 раза увеличили свои пожертвования по сравнению с прошлым годом. Затем глава общины Нигера пишет, что он получил сообщение из деревни Гидан-Бараву о том, что они собрали мешки с зерном в качестве пожертвований и попросились забрать их. Когда мы возвращались из этой деревни с мешками с зерном, уже было около 10 часов вечера, и проезжая через деревню Дабгава, мы увидели несколько молодых людей, членов Ахмадийской общины, ожидающих нас. Они начали махать нам руками, чтобы мы остановились. И когда мы остановились, они сказали: руководитель женской организации общины нашей деревни сказала нам ждать вас на этой дороге, и мы ждем вас уже несколько часов. Женская организация этой деревни для уплаты взносов тоже собрала мешки с зерном и другими сельхозпродуктами. То есть глава женской организации сказал женщинам собрать зерно в качестве пожертвований, и они собрали его и передали его через молодежь общины. Вот таким образом маленькая бедная обычная община проявила свою связь с Ахмадийским халифатом и свою преданность. Миссионер района Аллада Бенина пишет: президент общины деревни Сайо, который раньше был многобожником, стал мусульманином Ахмади год тому назад. Хузур поясняет, раньше он был многобожником и поклонялся идолам, а сейчас он стал исповедовать единобожие и поклоняться одному единому Богу. Далее он пишет, когда мы приехали к нему для того, чтобы взять у него взносы в Акфи Джадид, то он отдал все 450 центральноафриканских франков, которые были у него дома, и даже не задумался о том, что он будет есть сегодня, потому что в доме больше не оставалось денег. Хузур поясняет, он занимался перевозкой грузов на мотоциклетной повозке. После того, как он заплатил взнос, он выехал из дома на заработки с надеждой на то, что если Бог даст, то они поедят днем или вечером. Он взял в долг деньги для покупки бензина, и на следующий день он приехал к миссионеру с 1000 центральноафриканских франков и сказал: «Посмотрите на милость Бога. Пожертвовав вчера все деньги, которые были в доме, я даже не задумался о том, что буду есть днем. Взял в долг деньги на бензин, и утром вышел из дома с пустыми руками и с долгом, а вечером я вернулся домой, заработав 2000 центральноафриканских франков. Половину этой суммы я хочу пожертвовать». Глава общины Буркина-Фасо рассказывает: один новообращенный мусульманин Ахмади из района Бобо, господин Кампоре Саид, сказал, что по причине отсутствия денег он не платил взносы в течение 3 месяцев. Его дом обокрали, а его молодой сын сильно заболел. Его лечили различными способами, но он продолжал болеть. Во сне господин Кампоре видел 5-го халифа обетованного Мессии, который сказал ему: «Вы не платили взносы уже несколько месяцев». И во сне я ответил ему: «Иншаллах, я заплачу их в течение 20 дней». И, приложив усилия, я заплатил взносы в течение 20 дней. В этот же день мой сын, старший сын, полностью выздоровел. И ему не только было даровано здоровье, но он получил также хорошую работу. И благодаря благословению пожертвований Всевышний Аллах даровал мне возможность купить новый мотоцикл. Все эти благословения я получил благодаря пожертвованию, которое я совершил после того, как халиф времени обратил мое внимание на это. Вот таким образом Всевышний Аллах укрепляет веру на новых мусульман Ахмади. Миссионер района Бидгу, Буркина-Фасо, пишет: в районе Бидгу есть деревня Ноки Бадауа. Глава общины в этой деревне занимается земледелием. И в этом году, после принятия Ахмадията, им был собран такой большой урожай, которого у него никогда не было. И единственной причиной этого является благословение уплаченных взносов.
हमारी फसलों में इतनी Он сказал, с того момента, когда мы вошли в общину и стали платить взносы, наше положение изменилось, и в нашем урожае появилось такое благословение, которого раньше никогда не было. इस साल Благодаря благословению принятия Ахмадията у него появилась возможность совершать пожертвования पैसे देकर в виде 7 мешков зерна. अहमदी बनाते हैं। ये Муллы говорят, что Ахмади дают бедным людям, и особенно в африканских странах, деньги, अपने चंदे बढ़ा रहे हैं। и таким образом они अमीर साहब माली तहरीर करते делают их Ахмади. हमारे एक Но посмотрите, как меняется положение людей после принятия Ахмадията, их духовное состояние и финансовое положение улучшается, и они увеличивают свои пожертвования. साल अहमदी ख्वातीन और अहमदी मर्द अलग अलग खेत चंदा के लिए काश्त करते हैं। Глава общины Мали пишет, один из наших миссионеров по имени Абдуль-Кадыр рассказал, что в общине деревни Сони-Тигла женщины и мужчины отдельно друг от друга на специальном поле выращивают зерновые культуры для уплаты взносов. कि ये चंदे हमने जो भी आमद होगी सारी की सारी जमात को देनी है। कहते हैं 211 में जब फसल कटाई के बाद चंदा लेने के लिए वहाँ गए तो मर्दों और औरतों ने अलग अलग चंदा जमा करवाया। В 2011 году, когда они собрали урожай, थोड़ा सा ज़्यादा था। мы пришли к ним для того, чтобы они могли заплатить взносы. Мужчины и женщины платили их отдельно. И когда мы посчитали пожертвованные мешки зерном, оказалось, что мужчины собрали чуть больше, но после того, как мы погрузили мешки зерном на машину и уже собирались уезжать, женщины подошли к нам и сказали: подождите, не уезжайте. И они пошли домой и принесли еще 2 мешка с зерном, потому что мужчины собрали на 1,5 мешка больше. जमा करवा दी। ये आधी बोरी से जायद थी। अमीर साहब माली लिखते हैं कि एक नौ बाए सईद उतरावड़े साहब जिन्होंने 6-7 माह कबल बैत की थी और 7 Глава общины Мали फ्रांक пишет, चंदा दिया один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Сиаду Травре, कि बैत करने который принес обет верности 6-7 месяцев назад, заплатил взносы на сумму 10 тысяч से बीमार है। центральноафриканских франков. बहुत सारा खर्च А когда в следующий раз к нему пришел миссионер, он сказал ему, что до того, как он стал мусульманином Ахмади и стал платить взносы, सेहत के साथ он, его жена и дети होते हैं часто болели, तो खर्च बहुत कम हो गया है। и они расходовали много денег на лекарства. अमीर साहब युगंडा लिखते हैं Но когда он стал платить взносы, они стали болеть гораздо меньше, и их расходы на лекарства уменьшились. पढ़ रहे हैं। हमारे एक मुखय्यर दोस्त सुलेमान Глава общины Уганды пишет, что члены общины Уганды очень быстро прогрессируют на ниве финансовых пожертвований. उन्होंने नौबाइन Один наш очень щедрый друг, Сулайман Мугаби из Амбале, स्कूल के एक मुकम्मल значительно опередил всех в финансовых пожертвованиях. Он пожертвовал 50 миллионов шиллингов इनको на строительство 2 красивых мечетей в районе проживания новообращенных мусульман Ахмади शुरू की है। и на строительство одного корпуса школы в другом районе. कहाँ से खुदा मुझे दे रहा है। Хотя ему было предложено совершить пожертвование на строительство одной мечети, он сам рассказывает: с того момента, когда я начал совершать финансовые пожертвования, Бог стал даровать мне оттуда, и таким образом, что мне это непонятно. की गई तो उन्होंने पहले से बढ़कर चंदा अदा कर दिया। बाद में जब Глава общины Гамбии пишет, один наш друг по имени Абдулло Баладжо Хаджи, बड़ी खुशी से который уже заплатил взносы в Акфи Джадид, बरकत तारीख когда его попросили заплатить взнос, он заплатил 2 раза больше, чем в первый раз. А когда ему сказали, что он заплатил взнос уже 2 раза, он с радостью сказал: это, то есть в Акфи Джадид, является благословенным движением. И сколько бы я ни платил взносов, этого будет мало. एक बुजुर्ग सुबह सवेरे मुशीना उसमें आ गए। Миссионер из района Лью, Буркина-Фасо, пишет, ये सुनता हूँ 10 августа 2012 года स्टेशन ऑन в миссионерский центр рано утром пришел пожилой человек по имени Бакунгу Адама इसका अल्फाज и сказал: я каждый день слушаю Ахмадийское радио, सिर्फ ये छोटी सी रकम से रेडियो की खिदमत करना и в нашем доме мы слушаем только это радио. 1 लाख फ्रांक सीफा निकाल कर बतौर चंदा И то, как много это радио служит исламу, невозможно описать словами. В качестве благодарности за это я не могу ничего сделать, кроме того, чтобы пожертвовать эту маленькую сумму на это радио. И он вынул из кармана 100 тысяч центральноафриканских франков и пожертвовал их в качестве взносов. गैर अहमदियों पे जो इसका असर हो जाता है।
Эта сумма является очень большой для людей, занимающихся земледелием. क्योंकि आप लोग करते हैं इस्लाम की Ему рассказали о системе взносов общины и выдали квитанцию о совершенных ими пожертвованиях. Зур поясняет, в то время этот человек еще не был мусульманином Ахмади, но наше радио оказало на него большое влияние, и он сказал, что поскольку ваше радио проповедует ислам, поэтому я хочу совершить пожертвование. Он сказал, बेनिन से लोग истинность Ахмадията заняла в моем сердце свое место. Я уже совершил много пожертвований в других общинах, но такую чистую систему взносов, как в Ахмадияте, я никогда не видел. इख्तिलाफ की वजह से अपने साथ ले गए हत्ता के वजह हमल भी वहीं हुआ खुदा ताला ने Местный миссионер из Бенина, господин Закария Раайми, рассказывает, तमाम जतन किए родители беременной жены господина Гарба Ибрагима из деревни Экпе забрали ее из его дома и увезли к себе по причине ссоры между ними, и она родила там сына. इस साल Господин Гарба Ибрагим использовал все способы для того, чтобы забрать у них своего сына. Судебное разбирательство продолжалось несколько лет, но он не добился успеха. 5 лет назад он принял Ахмадият, но он никому не рассказывал о своих семейных обстоятельствах, но после того, как он проиграл суд, он рассказал обо всем миссионеру и попросил его молиться. Это были последние дни сбора взносов в Вакф Джадид. इससे खुदा Миссионер сказал ему, «Наша вера состоит в том, что решение проблем находится в расходовании на пути Всевышнего Аллаха. Вы уже являетесь мусульманином Ахмади, поэтому обратите внимание на уплату взносов». Хузур объясняет, то есть он не уделял должного внимания уплате взносов. Далее он сказал, благодаря этому Всевышний Аллах удаляет проблемы. После этого господин Гарба Ибрагим сделал взнос в фонд Вакф Джадид в сумме 2000 центральных африканских франков. Спустя 3 дня он позвонил и сказал, Всевышний Аллах уже явил мне благословение пожертвований, он вернул мне моего ребенка. Мой тесть сам приехал ко мне и привез мне моего ребенка и сказал, вот твой ребенок, возьми его и воспитывай. И он не попросил за него никакой компенсации, хотя до этого я был готов оплатить все расходы на содержание ребенка, но они отказывались от этого. Господин Хасан Тауфик из Танзании рассказывает, раньше я совершал незначительные пожертвования, но после того, как миссионер общины пригласил меня к себе домой и подробно объяснил мне важность и благословение пожертвований, Всевышний Аллах оказал мне свою милость, и я начал регулярно платить взносы и постепенно увеличивать их. Раньше у меня не было никакого недвижимого имущества, но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, я уже вступил в систему васият, я открыл маленькую маслобойню и построил свой дом. Купил 3 участка земли в городе Додома, оплачиваю учебу детей своих нуждающихся родственников и сам учусь в аспирантуре. И все это благодаря благословению пожертвований и особой милости Всевышнего Аллаха, оказываемой мне. इनका चंदा बखरीद के अल्लाह ताला के फजल से 2 लाख Один человек из Калькутты, что в Индии, в этом году пожертвовал в фонд Вакф Джадид 201 тысячу рупий. का हिस्सा लूंगा तो अल्लाह ताला मेरे कारोबार में बरकत देगा Он всегда давал обещание совершать пожертвования, превышающие его возможности, и с надеждой на Всевышнего Аллаха он говорит, чем больше пожертвования я совершаю, чем больше пожертвования, тем больше Всевышний Аллах благословляет мой бизнес, и мой бизнес развивается. जबकि माली साल खत्म Когда к нему пришел финансовый инспектор общины, чтобы получить с него обещанную сумму пожертвований в фонд Вакф Джадид, और साल के आखिर में он сказал ему, और अल्लाह के फजल से पूरी молитесь за меня, потому что сейчас на моем счету нет денег, а до конца года, то есть до окончания срока уплаты взносов, осталось всего несколько дней. रहमान साहब И он дал ему чек на ту сумму, которую он обещал пожертвовать, а в конце года он получил большую прибыль, и вся обещанная им сумма, एक डब्बा मेरे सामने खोला по милости Всевышнего Аллаха, была выплачена. कि अपना पर्स निकालो फिर बीवी के पर्स से निकाल कर वादा पूरा करने के अलावा Финансовый инспектор общины области Керала, Индия, рассказывает, господин Рахман, являющийся по милости Всевышнего Аллаха Муси, для каждого взноса имеет отдельную коробочку. При мне он открыл одну коробочку и потом сказал своей жене, принеси свою шкатулку, и она принесла ее, когда взял из нее дополнительно к обещанной им сумме еще 175 тысяч рупий и заплатил их в качестве взноса в фонд Вакф Джадид. По милости Всевышнего Аллаха, до сих пор он платил в фонд Вакф Джадид 780 тысяч рупий.
Хузур говорит, раньше в Индии не уделялось большого внимания совершению пожертвований, но сейчас, альхамдулилля, они стали уделять этому больше внимания. Господин Игбал Кандури, финансовый инспектор по взносам в фонд Вакфи Джадид провинции Андхра-Прадеш, пишет, одному члену общины Джад Чарла только 25 лет. Но по милости Всевышнего Аллаха он занимает первое место во всей провинции Андхра-Прадеш по сумме пожертвований в фонд Вакфи Джадид. В 2011 году он обещал пожертвовать 66 тысяч рупий, но по причине экономического кризиса, несмотря на прилагаемые им усилия, он не смог заплатить эти деньги, и из-за этого ему стало очень стыдно. Хузур поясняет, он обещал, но по независящим от него причинам он не смог заплатить деньги. Далее он пишет, некоторые друзья дали ему совет написать в центр общины письмо с извинениями в связи с тем, что он не может заплатить за обещанную сумму. Но этот человек, обладающий высоким чувством жертвенности на ниве финансовых пожертвований, сказал им, «Я дал это обещание ради Аллаха, и Аллах поможет мне выполнить мое обещание». Когда я пришел к нему в 2012 году, чтобы взять с него обещание о пожертвованиях в этом году, он дал обещание увеличить сумму пожертвований по сравнению с прошлым годом на 77 тысяч, хотя его финансовое положение в то время продолжало оставаться тяжелым. Когда я в мае пришел к нему за обещанной суммой пожертвований, он кроме возвращенного долга за прошлый год, уплаты обещанного взноса за этот год, дополнительно пожертвовал еще 24 тысячи рупий и сказал, что все это является благословением пожертвований и следствием молитв халифа времени. Благодаря этому были устранены все мои финансовые проблемы, и я получил возможность сделать пожертвования за 2 года. Еще один инспектор общины по Индии, господин Нисар, пишет, во время поездки по сбору финансовых пожертвований я приехал в Ахмадийскую общину Камбитор провинции Тамиль-Наду для того, чтобы собрать обещания на следующий год. Со мной был руководитель финансового отдела фонда Вакфи Джадид. Днем нас пригласил к себе на обед господин Сулейман, один искренний мусульманин Ахмади. Он пообещал в 2012 году сделать взнос в фонд Вакфи Джадид в размере 160 тысяч рупий. И с большим трудом только в конце года он смог заплатить эту сумму. А в этом году он с радостью пообещал пожертвовать 550 тысяч рупий. Я выразил опасение, что если он с таким большим трудом смог заплатить сумму в 3 раза меньшую, то как он сможет заплатить такую большую сумму? Но поскольку руководитель финансового отдела мне сказал, мне записать это обещание, у меня не оставалось другого выхода. После обеда, обратившись к Аллаху с мольбой, мы вышли из его дома и вместе с главой общины пошли в другой дом. И оттуда на машине мы втроем приехали в мечеть, и там рядом с мечетью мы увидели господина Сулеймана, который подошел к нашей машине и сказал, после обеда надо немного отведать сладостей. И протянул пластиковый пакет руководителю финансового отдела, но инспектор Вакфи Джадид сказал, у руководителя финансового отдела сахарный диабет, поэтому он не сможет их поесть, а я попробую их. Когда господин Сулейман сказал, перед тем, как вы передадите этот пакет, дальше помолитесь над пакетом и потом передайте его. И когда тот открыл пакет, он потерял дар речи. Когда инспектор спросил его, что там в пакете, он ничего не смог ответить. Он спросил его еще раз, и он снова ничего не сказал и молча передал ему. Когда инспектор открыл пакет, то он увидел в нем 550 тысяч рупий. Он пишет, из моих глаз потекли слезы от того, как Всевышний Аллах помог Сулейману выполнить его обещание. И мы выписали ему квитанцию. Глава общины города Брэмптон в Канаде пишет, один наш друг приехал в Канаду для того, чтобы получить там убежище. Но рассмотрение его дела шло очень тяжело. Он собрал $5000 для того, чтобы его мать смогла поехать в Германию. Но когда я у него спросил относительно уплаты взносов, он не только пожертвовал эти $5000, но и добавил еще какую-то сумму.
И после этого Всевышний Аллах явил ему свою милость, и его дело разрешилось без всяких затруднений. И в дополнение к этому его мать смогла приехать в Германию. Глава общины Норвегии рассказывает: однажды мы обратили внимание одной местной общины на необходимость совершения пожертвований на строительство мечети Байтун-Наср. А спустя некоторое время, когда стояла очень холодная погода и шел снег, господин Абдур-Рахим, ныне покойный, пришел в миссионерский дом и сказал, что у него есть 70 тысяч норвежских крон, и всю эту сумму он хочет пожертвовать, на строительство мечети. Вот таким образом некоторые люди очень легко жертвуют ради Всевышнего Аллаха, потому что они знают, что пожертвования, совершенные с чистыми добрыми намерениями, принимаются Всевышним Аллахом, и Всевышний Аллах вознаграждает за это. Это те несколько случаев, о которых я сегодня успел рассказать, говорит Хузур. Эта цепочка повествования о пожертвованиях является бесконечной и никогда не закончится. Это те люди, которые дают обещание совершать финансовые пожертвования и затем прилагают усилия, чтобы выполнить свои обещания. Теперь, как это всегда делается, в начале января я объявлю о начале нового финансового года движения Вакф Джадид. Хузур говорит: я объявляю о начале 56-го года движения Вакф Джадид и представлю отчет за прошлый год. По милости Всевышнего Аллаха, говорит Хузур, за прошлый год, то есть 55-й год движения Вакф Джадид, который закончится 31 декабря 2012 года, членами общины были совершены пожертвования на общую сумму 5 миллионов 10 тысяч фунтов. По сравнению с прошлым годом, эта сумма больше на 370 тысяч фунтов. Община Пакистана продолжает удерживать свои позиции на первом месте, но если мы посмотрим на общин других стран, то для вас, живущих здесь, в Великобритании, есть радостная новость о том, что ваша община заняла первое место среди общин всех других стран. На втором месте находится община США, на третьем община Германии, Канады на четвертом, Индии на пятом, Австралии на шестом, Индонезии на седьмом, Бельгии на восьмом. Община одной из арабских стран, которую я не называю, говорит Хузур, на 9-м и на 10-м община Швейцарии. Первые три общины, увеличившие общую сумму своих пожертвований, в процентном отношении следующие. Община Австралии увеличила сумму пожертвований на 42,5%, община Индии на 31,5% и община Индонезии на 25,19%. Следом за ним стоят общины Франции, Норвегии и Турции, которые в прошлом году значительно повысили сумму своих пожертвований. По сумме пожертвований, приходящейся на одного человека, если не считать общину Пакистана, на первом месте находится община США. Эта сумма составляет 88 фунтов. На втором месте община Швейцарии 55 фунтов. Затем община Великобритании 40 фунтов. Потом община Бельгии 39 фунтов. За ними община Канады около 32 фунтов. В этом году было обращено внимание на необходимость увеличения количества людей, участвующих в пожертвованиях. Африканские страны уделили этому особое внимание. В прошлом 2012 году в пожертвованиях участвовали 1 миллион 112 тысяч человек. В то время как в 2011 году их было 690 тысяч человек. Это значит, что количество участников увеличилось на 323 тысячи человек. То есть главная цель увеличения количества участников достигнута. Это необходимо, чтобы вера и убежденность каждого члена общины увеличилась, потому что финансовые пожертвования являются важной частью веры. По увеличению количества участвующих в финансовых пожертвованиях среди африканских общин первое место заняла община Нигерии, после нее община следующих стран: общины Ганы, Сьерра-Леоне, Бенина, Нигеры,
Буркина-Фасо и Кот-д'Ивуар. Среди маленьких общин других африканских стран я хочу назвать несколько общин, говорит Хузур, которые увеличили количество участвующих пожертвований в фонд Вакф Джадид. Это общины Камеруна, Мали, Сенегала, Того, Гвинеи и Конакри. Среди других стран больше всех увеличили количество участвующих в пожертвованиях общины Германии и Великобритании. В этом году община Кабабира тоже показала свое движение вперед в этом важном деле. Первые 5 общин африканских стран по общей сумме пожертвований следующие. На первом месте община Ганы, дай Бог, чтобы она осталась на первом месте. Второе заняла община Нигерии, третья община острова Маврикий, четвертая община Буркина-Фасо и пятая община Кот-д'Ивуар. Первые 3 общины Пакистана по сумме пожертвований. Община Лахора, вторая община Рабы, третья община Карачи. По общей сумме пожертвований общин областей разместили в следующем порядке. На первом община Равалпинди, на втором Исламабада, на третьем Файсалабада, затем Шейхупура, следующая община Гуджаравала, потом община Умаркота, потом община Гуджрата, община Наравала, община Хайдарабада и последняя община Сангар. Первые 3 общины по сумме пожертвований среди детей следующие. Община Лахора, потом община Карачи, на третьем месте община Рабы. По сумме пожертвований общины областей разместились следующим образом. На первом месте община Равалпинди, затем община Исламабада, потом община Файсалабада, потом община Умаркота. Область Умаркот относительно бедная область, но по милости Всевышнего Аллаха ее община занимает одно из первых мест. Затем следующая община Гуджрата, затем община Хайдарабада, затем община Акара, потом община Бахавальпур, потом община Дерагазихан. Первые 10 общин Великобритании по общей сумме пожертвований следующие. Первая община Рейнс-парка, потом западного Бирмингема, Вустер-парка, Нью-Молдена, западного Крайдена, центрального Бирмингема, община Байтуль-Футу и Джилингама, Альфильда и Уимблдона. Первые 5 районных общин Великобритании по сумме пожертвований общин следующие. Мидленд, Саут Риджент, Лондон, Мидлсекс, Норт-Ист. Первые 5 общин США по сумме пожертвований следующие. Общины Лос-Анджелес и Инленд Эмпайр, Силиконовой долины, Детройта, Сайтала, Чикаго. Первые районные общины Германии. Община Гамбурга, машаллах, развивается. Община Франкфурта на Майне, Гроссграу, Дамстарда, Висбадена, Майнфранкена, Западного Хайсена, Нордрайн-Хайсена и Бадена. Первые 10 общин Германии по сумме пожертвований следующие. Община Ройдермарка, Нойса, Ганновера, Фаридбурга, Генрайна, Хайдельбурга, Фильды, Флорсхайна, Вангартена, Мойфитанфильдена. Первые 5 общин Канады по общей сумме пожертвований среди детей следующие общины. Калгари, Пис, Виллендж, Саута, Эдмонтона, Дархама, Сари-Ист. Общины провинции Индии расположились в следующем порядке. Керала, Тамиль-Наду, Джамму и Кашмир, Андхра-Прадеш, Вест-Бенгал, Карнатак, Уриса, Пенджаб, Утар-Прадеш, Махараштра и Дели. По сумме пожертвований общины Индии расположились в следующем порядке. Камбитор, Каликат, Кералай, Кананатаун, Кадиан, Хайдарабад, Калькутта, Пангари, Чанаи, Бангалор и Ришинагр. Пусть Всевышний Аллах вложит бесчисленные благословения в жизнь и имущество всех жертвователей. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: Всевышний Аллах любит тех своих слуг, которые отдают предпочтение религии перед миром. Поэтому Он говорит в Священном Коране: «И Аллах сострадателен к слугам, и Аллах поистине сострадателен к своим слугам». Это те люди, которые свою жизнь, дарованную им Аллахом, посвящают служению на пути Аллаха и жертвуют собой на пути Аллаха, и расходование своего имущества на Его пути. Они считают его милостью и счастьем для себя. Но поведение тех людей, которые, находясь в спячке относительно религии, свое имущество и богатство делают целью своей жизни, недостойно истинно верующего человека и правдивого мусульманина. Истинным исламом является то, чтобы на пути Всевышнего Аллаха все свои силы до конца своей жизни посвятить служению Ему, чтобы стать наследником благой жизни. Дай Аллах, чтобы мы всегда увеличивались во всех видах пожертвований на пути Всевышнего Аллаха. Я также, говорит Хузур, хочу обратить ваше внимание на необходимость мольбы за мусульман Ахмади в Ливии,
в связи с их плохим положением. Там отсутствует центральная власть, и каждая организация и племя демонстрирует свою силу. Несколько мусульман Ахмади схвачены, и приходит информация, что их избивают. Они задержаны по указке улемов и некоторых организаций, поэтому сейчас обстановка для мусульман Ахмади там очень тревожная, особенно для мусульман Ахмади, являющихся иностранными гражданами. Пусть Всевышний Аллах создаст возможности для их освобождения и облегчения им жизни. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر